Приветствую всех коралловцев из солнечной Италии. Меня зовут Олеся, это мой муж Франческо и наш сын Даниэля. Мы хотим с вами поделиться нашей маленькой историей. Так как мы с мужем живем уже больше 9 лет и долгие года у нас не было детей. Наша история заключается в том, что у меня был сильный поликистоз и не было гуляции. Мы долго лечились у разных врачей, как в Украине, так и в Италии. Мы прошли множество обследований и все без результата. До знакомства с Коралловым клубом мы, я последний врач, который мне посоветовал сделать гормональное лечение. Мы согласились, потому что это была наша последняя надежда. Он уверял, что все получится. За первые два месяца мне сделали более 200 уколов и куча разных других гормональных препаратов. Когда в апреле я пошла на обследование после полугодового приема гормональных препаратов, УЗИ показало, что результата никакого. Поликистоз как был, так и он остался. Кисы абсолютно не ушли. Мы были очень в таком отчаянии но на нашу как бы радости э, в интернете случайно меня находит моя бывшая коллега моя подруга Хализова Людмила которая рассказывает нам о коралловом клубе она рассказала как я получила результаты по своему здоровью и заинтересовала нас в... в июне. Она нас приглашает на конференцию времени. Мы с мужем, а мужем с едем. Там знакомимся с философией кораллового клуба, с концепцией здоровья. Там же мы знакомимся с Мариной Яковлевной Федоренко, которая нам дает большую надежду Хорошо. на то, что все получится. По возвращению домой мы начинаем заниматься поэтапным нашим здоровьем, проводим поэтапные очистки организма, занимаемся нашим здоровьем. И в сентябре я иду на повторное УЗИ снова к моему гинекологу. Когда УЗИ показала, что не оказалось ни одной, э, как бы кисты практически ушли она удивилась и не могла понять, что случилось. она меня перезаписала на новую запись через месяц. когда я пришла снова, узи снова показала, что кист нет. она э, как бы меня спросила, что же случилось, что ты сделала за такой короткий период. я ей сказала, что э, сделала очистки организма, что я принимала очень много бадов. М -м -м, на что она сказала, такого быть не может, не могло такое случиться если тебе столько времени не помогали наши э, как медикаменты, препараты, как могли помочь какие-то бады. Но мне это дало очень большую надежду. Я понимала, что мы на правильном пути. Э, мы с мужем начали все это продолжать. И в, в сентябре 2011 года я беременею. Но, к сожалению, на третьем месяце прекращается беременность. Но это нам совсем не дало отчаяния. Мы, наоборот, мы поверили, что все получится, что это большой результат, это наша надежда. И мы вдвойне усилили как бы наши наши желания, наши как бы мы снова начали заниматься разными программами. Мы прошли три коловады, мы сделали подготовку к беременности на разных по разным этапам. И в июне 2012 года я снова беременею. Беременность проходит хорошо, дня токсикоза. Всю беременность я принимаю наши коралловские продукты. За беременность набираю всего нас его 7 килограмм. И 14 марта 2013 года рождается наш маленький сын Даниэль. Абсолютно здоровый. Хороший ребенок. Слезы радости. Мы становимся самыми самыми счастливыми родителями в мире. И все это благодаря коралловому клубу. В первую очередь хотелось бы поблагодарить Халисову Людмилу которая привела, принесла информацию в наш дом о коралловом клубе. Также хотела бы поблагодарить Марину Яковлевну Федоренко, которая дала нам надежду и все это время нас поддерживала. Также хотелось бы поблагодарить Ольгу Алексеевну Бутакову, которая э, составляет программу, по которой мы, э, скажем, принимали наши продукты, которая обучила нас на Академии здоровья, как заниматься своим здоровьем. И также огромное спасибо президенту Лапу и вице-президенту Казарю за то, что они сделали такую замечательную компанию. А также хотелось бы пожелать всем парам, которые в данный момент, может быть, также мечтают о ребенке, как когда-то в свое время мечтали мы. Хотелось бы им сказать, что все сбудется. Только надо надеяться, верить в наш продукт, в себя. И, конечно же, иметь Бога в сердце. Желаем всем огромного здоровья, любви, счастья. И до скорых встреч на коралловских событиях. Всем удачи! Ciao con è passiva, grazie. La Sridagna, la Saluto amore, ciao ciao, guarda che bel personaggio. Ciao ciao.